Я считаю ошибкой возврат к Конституции 2004 года, поскольку тем самым власти изогна... ну вот действующая власть, парламент сам, сам себе загнал в тупик. Понимаете? Поскольку в силу того, что это было так сделано, это породило цепь решений, которые нарушают Конституцию. Грубо причем, угу. одно за другим. И это, это неизбывно. Ну, если если первое решение можно было списать на революцию, и как бы, это объяснимо было, то бы, то, что принималось в субботу за 2 февраля, то последующие вообще говоря нет. Кроме того, это постоянное желание парламента подменять с собой суд. Это постоянное желание парламента ну, сделать суд полностью зависимым некоторые решения, то есть они, они создают ситуацию гораздо худшую, чем была в период властвования партии регионов по отношению к судьям. Этого делать нельзя категорически, но это делается, понимаете? Я как-то пытаюсь этому, вот я лично пытался этому противостоять, но вы знаете, этому очень трудно противостоять на самом деле. Кроме того, если бы я, если бы таких людей было больше, вот. Вот что еще существенно. А тут была эйфория, какой-то угар такой, понимаете, и ажиотаж. И вот на фоне этого ажиотажа делали эти, на мой взгляд, очень грубые политические и, безусловно, грубые юридические ошибки.